Ну что сказать про эту игру? Знаете, что мы опозорились, извините, девушки, обосрались в Бурштане. Было очень стыдно, очень было соромно, как говорится. Ну, у нас ничего, никакого шанса не оставалось, только реабилитировать себя. И вышли, настроились, вышли, побежали, три мяча забили. Почему-то надо Заканчивать после первого тайма игру, там, ладно, ошиблись, там, кикс в свои ворота залетел, мяч, что понятно. Вот. Второй тайм тоже ничего начали, и Бобль должен был еще забить, помните, один, на один вышел, там, вратарь выручил. Потом непонятно, это штрафной 3-2, и может, все сломалось. Я понимаю, конечно, нельзя нам раскопаться терять очки нельзя, немножко, наверное, занервничали, ну все-таки собрались и провели концовку уже более-менее нормально забили еще гол так что главное нам было побеждать я думаю моментами показывали неплохой футбол моментами чуть-чуть хуже но первые 30 минут сыграли здорово если мы будем так все время как начинать тогда у нас проблем вообще не будет главное мы сегодня победили чуть-чуть вздохнули Перелам на неделе не провалиться. Следующая игра у нас тяжелая очень вахтерки, Очень тяжелая. Мы это понимаем и уже выстраиваемся сейчас в раздевалке, уже думаем об этом. Что вы укололи Гоголя? Шанс сегодня аж 4 голоса Ну, У нас есть с ним свои счеты. Свои счеты он должен себя реабилитировать. И я думаю, это еще последние его голы, он умеет забивать голы. Это его хлеб. Он сегодня это показал, забил, еще мог забить. Так что, когда... Это хорошо, когда один нападающий забивает, второй сегодня мог в конце первого тайма два мяча забить. Все вроде бы сделал, а ничего не, не забил. Ничего мы не кололи. Наверное, он все-таки сам и очень плохо сыграли в прошлую игру, поверьте мне было обидно, было стыдно, что мы так можем играть перед болельщиками нашими, которые приехали, целый автобус. Было никуда. Я вот эту неделю ходил, не знал, куда себя день. И сегодня тоже нервничал. Хотя нервничать не надо. Надо брать очки и вылазить туда, наверх. Что сегодня у него очень Да, нам тоже это показалось что там у него сегодня не пошло. Ну, бывает, знаете, в этот раз не учи, в тот раз не учи нас забил пару мячей, сейчас Боболь. Но сегодня, да, не, не, очень и непродуктивно, и не очень хорошо сыграл. Ну, главное, мы победили, значит. его воды. Не его день деньги. Считать, да? Ему не дали пенальти, бить. это ваша идея была, это команда? Вы знаете, есть игровая дисциплина есть игровая дисциплина, и если каждый будет хотеть, что он хочет делать на футбольном поле, тогда Рожь Сына. У нас сейчас произошел небольшой конфликт, потому что как футболист вышел, и я его благодарить, а он прошел мимо. И у меня такого не было никогда, я просто все это ему сейчас высказал, объяснил, ну не знаю, понял. Я думаю, что понял, потому что есть игровая дисциплина, есть установка, каждый знает, куда свой маневр, куда что делать, как делать. Есть штрафные, есть угловые, кто подает, есть 11-метровые кто подает. И тут даже разговоров нет. Вы вчера футбол смотрели какие-то три матча? На украинской. Да, в основном, да. Было там футбол... ощущение, что это такие «Динамо», которые вчера играла, что вы бы вполне и их могли бы. Них здесь обыгрывались, если помните <свят> <свят> Было приятно, хоть одно приятное вспомнить, что да, Динамо Киев тоже обидно но, вы знаете, я сам тренер, знаете, какие, конечно, всегда приму сторону тренера и когда выходит вратарь, мать придумывает что-то, потом берет чудак как волейбол играет то, и что, его тренер заставил рукой играть, или вратарь, мать, никого нету это просто такие ошибки, что, конечно, любая команда, даже великая команда, может, ну, просто ну, по голове ее так ударили, что бедная она, наверное, не могла отойти. Хотя такого класса команда, как Динамо, должна была выходить из этого положения и забивать и больше, и три, и еще больше мячей. Это уже и не проблемы. Нам и свои порешать, как говорится. Хороший а сегодня перекатит а Хауши сегодня опять перекрасился. Да, я, наверное, скоро буду сердцем лечить от него мяч. То желтый, то красный, то теперь сейчас черный, но непонятно. Ну, это его право, они легионеры, они знают, что им надо, наверное, в этой жизни. Больше бы они думали о футболе, вот это было бы лучше. Игорь Васильевич, можно пару слов о восстановлении игроков, которые травмирован в команде? Да, это проблема у нас, это проблема... Проблема у нас Артюх, наверное, выпал долго. У него там повреждена капсула. Мирка чуть лучше. Может быть, к десятому числу подготовится. Малгин? он просто приболел. Просто не простудился. Малгин уже с завтрашнего дня был вот, в общей группе. Ну, после завтрашнего А вот Мирка и Артюх. Ну, сегодня, кстати, во втором тайме месяце неплохо сыграл. Во, во втором тайме да, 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 я очень да. хорошо этот фланг сыграл, да. особенно Комарницкого, я даже поблагодарил в раздевалке, что он завел всех. Да, он да. пошел, завел и пошли, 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 проснулись и побежали дальше. Спасибо спасибо, спасибо. спасибо вам большое.